Боже великий и непостижимый, спасая погибающее, животворяй мертвое, вся творяй по воле Твоей и дивным Твоим промыслом управляя всяческое. Преклони ухо Твое с высоты святые Твоя и прими от нас, смиренных и недостойных рабов Твоих, сердцем и усты, возносимое Тебе благодарственное сия моление, исповедание и словословие. Яко не по беззакониям нашим сотворил еси нам, Господи, ниже по грехам нашим воздал еси нам. Ты глаголал еси древле сыновом Израилевым, яко аще не послушают гласа Твоего, храните и творите все заповеди Твоя, наведеши на них язык безстуден лицем, иже сокрушит их в оградях их, донде же разорятся стены их. И мы ведихом, яко исполнился глагол сей страшный на народе нашем. Но Ты, Господи Боже, щедрый и милостивый, долготерпеливый и истинный, и правду храняй, и творяй милость, милостью велию помиловал еси, и посетив же злом неправды наша, ущедрил еси нас победою на супостаты. Тем же утвердися сердце наше во Господе нашем, вознесися рог наш в Бозе нашем, возвеселихимся о спасении Твоем. Благодарим Тебя за избавление Отечества от врага лютого. Дашь нам, Господи, память всего славного Твоего посещения, твердо и непрестанно имейте в себе, еже всегда благодарите и словословите. Слава Тебе, Богу, благодетелю нашему, во веки веков. Аминь.